Какая машина у вас? У меня Мазерати. <гум> я тебя прокачу, если хочешь. <гум> Давай. Хорошо. Ну, если можно, уже за машину запитали, Андрей, почему Мазерати? Потому что ну, не, не, часто, скажем так, у нас, как правило, другие машины выбирают, там, и футболисты, и все Ну, скажу, скажу честно, что не раз жалел, когда, когда я ее купил, наверное, я был, был молодой, и где-то э, Первое, что было, это где-то, наверное, как-то, как говорят, попонтоваться, да, купить классную себе машину, чтобы все, все смотрели. Но сейчас, конечно, это э, не, не очень рентабельно, тем более двое детей, и машина зимой не ездит, поэтому, ну, был молодой, глупый. Ну, ничего

Ладно, все, давай, я поехал, потому что Сергей Станиславович будет ругаться сейчас. Ты хочешь посидеть? Да. Да, да. Спасибо, до свидания.